Электрический камин Rothesay Brass с паровым эффектом от Dimplex. Уют и элегантность в вашем доме. Дизайн очага Optimist Rothesay. Элегантная роскошь очага сразу привлекает взгляд. В дизайне изделия присутствуют даже нотки дворцового стиля. Корпус его выполнен из прочного металла, оформленного под патинированное золото, а все элементы механизма надежно скрыты в нем. Установка очага осуществляется на изящные ножки, а сзади всю конструкцию поддерживает сплошная стенка. На верхней ее части нанесен барельеф, который способен подчеркнуть статус своего владельца. Отличительной особенностью этого очага-корзинки является то, что доступ к механизму Optimist доступен после поднятия муляжа дров. Никаких выдвигающихся элементов в этой конструкции нет, что развязывает руки дизайнерам при выборе места установки изделия.